Ой, что туда? Так, можно включить, можно выключить. Вот включил. Можно увеличить пламя. Можно уменьшить пламя. Что там еще? Ну, включить обогрев, понятно. Вон там не сильно греет вначале. Можно, чтобы сильно он включил, чтобы грел. Ну, я не пробовал, ну, блин, куда мне и так в комнате, блин, жарко. Я просто подходил, знаешь, направляешь руку, тепло идет. Вот тепло идет, чувствуете. Потом, что там еще? Нахер это тепло. А, ну таймер еще есть. Там по таймеру включается. Ну, там через полчаса, через час. Ну, еще по полчаса намного. То есть дома оставил. Ну, и, понятно, выключится. Допустим, греет квартиру. Бас, выключил тебе. Через полчаса. Потом, что там еще? Все. Хуй знает. Вот дрова. Надо еще прикупить. А то, блядь, холодно. Че тут? Кочережка, блядь. Где? Видно? В общем, из меня охуенный блогер. Совочек. Пиздить кого-нибудь. Щетка. Подметать, значит. Дрова. Топить ими. Че туда? Вон. Хуйня какая-то. Тут можно руками, если пульт проебется. Это пульт. Это называется пульт. Все. Все, и так я уже заебался.